Мы собрались с предпринимателями, частными, хотим, чтобы уволили директора комбината. Потому что он препятствует нам работать, не дает заезд на кладбище, бы... ну, с нас требует, чтобы мы с ним заключали договор, который ну, к нам не подходит. Мы устанавливаем только памятники, а нас берут под свою гребенку, что мы должны и могилы копать, и все. То есть мы этого не делаем. То есть мы только устанавливаем памятники. Потом он придумал какое-то сам заявление. То есть там в этом заявлении куча перечень непонятно чего, непонятно для чего, и это для нас. То есть мы не должны эти заявления заполнять. То есть даже если брать от закона, то есть заказчик, который имеет место, он может регистрировать споруду или оформлять. То есть мы этого не должны делать. То есть мы заключаем только договор с заказчиком и берем свидетельство о смерти, выезжаем на место и делаем свою работу. Нам препятствуют, не дают этого делать. Была встреча с ну, не с Василега, а с Сергеем Сергеевичем, заместителем его директора. И тот предложил решить вопрос, то есть, оплатой денег. То есть, за бетон 2000 тысячи за одноместный, за двухместный половиной тысячи. И 30% с установки. Либо отдавать им свои установки, чтобы они на кладбище устанавливали сами. законний сказано, що всі е е е ділянки, які повинні видаватися, повинні бути безкоштовні, але вони порушують закон і беруть гроші, кошти з людини за це поховання. Це перше. І друге, е е е всі е ворота, а тим більше на даний час, мають бути відкриті. А они все закрыты. Зробили только один і и Це Это тоже незаконно. Надо еще... Слушайте, ну мы же должны еще обязательно...